Здоровайся давай. Всем привет! С вами Ваня Плей и Кэтфлауэр. Сегодня мы приехали в Окей закупаться. Братан, дождь идет. Сейчас ходим по Окею, смотрим, Что-нибудь прикольное? Я себе что тут... прикупить. Я себе компьютер же скоро приобрету, чтобы ролики записывать. Я ищу что-нибудь прикольное. Хлопушарики. Хлопушки. Фигня. Петарды лучше. У меня 3 петарды с собой. Я что, заспойлерила? Кого? Нет. Кстати, будет ссылочка опять же на мой канал. Вот, и я извиняюсь, что не выпустил новогодний влог, потому что его YouTube, кстати, банит. Я реально говорю, Реально? я 4 раза пытался выпустить, и у меня... Потому что из-за петард. Из-за петард. А тут много чего прикольного. Вот такую мыху. Рисовая мышка. Мне еще Клава нравится. Я себе Тандера хочу. Смотри, какая Клава. Фигня. Я хочу себе светящуюся хочу. Вот. Тут много чего прикольного вообще есть. У-ху! Так, сейчас что-нибудь еще присмотрим. Что тут есть? Что-нибудь прикольное дайте мне. Вот она, моя родненькая. Много вкусняшек. Много вкусняшек. Гляньте. Такая милота. Вот такой вот синенький у моего друга. Потом покажу в конце. А вот такой вот у меня. Вот царь. Таких сильных ответов нету. Вот он, мой попугай. Он точно такой же, как и в том зоомагазине. Сейчас, опять же, покажу именно любого такого же синего попугая, добавлю фото. И всем еще раз привет. Сегодня я записываю уже последнюю часть, последний, так сказать, затрывочек. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока и еще с наступившим Новым годом.